Добрый вечер. Хочу показать печь термофор, которая уже 3 года, которой я отапливаю свой дом. В общем и целом этой печью я доволен. Греет прекрасно. Как можете увидеть, на ней стоит чайник. Ничего больше я не готовил, кроме чая. Я установил дополнительные ножки, которые регулируют по высоте. Вот они. Потому что пол немножко кривой и печь шаталась заводская. Из минусов у меня есть подозрение, что с завода было установлено не жаропрочное стекло, потому что оно лопнуло через неделю после того, как я стал пользоваться печью. Мне пришлось заказать в интернете отдельно жаропрочное стекло. Я его заменил. Обошлось мне это 1200 рублей. Вот. Проводя потом эксперимент со старым стеклом, лопнувшим, я увидел, что оно не рассыпается, как каленое жаропрочное стекло, а на мелкие, ну, на острые такие осколки, как будто бы это обычное оконное стекло было. Экспертизу я проводить никакую, естественно, не стал. Плюнул на это дело и установил новое заказанное стекло. Заказывал я у стороннего изготовителя. В данный момент все остальное работает очень хорошо и исправно. Эта печь имеет компактные размеры, удачно вписывается в интерьер, занимает немного места. Так что я, в принципе, такую печь рекомендую любителям живого огня. Спасибо. До встречи.